Доброго дня, время 12 часов. Пришли на площадь Ленина, а тут идет дезинфекция. Коммунисты слились, хотя они заявляли, что будет согласованный митинг, но никого, кроме нас, нету. И идет дезинфекция. А где, правда, дезинфекторы, не видно. Сейчас поищем, пойдем. А вон и наши дезинфекторы ходят, дезинфицируют. Только непонятно, почему только одну площадь Ленина. В ту субботу точно так же было. И в эту сейчас. Ну что, воробушки вы наши. Сегодня голодные. Суббота. Голубей нету, приходится воробьев кормить. Братья, не деритесь. А тут где-то эшники тоже ходят. Прихожу сюда уже в третий раз на акцию «Суббота солидарности» со всей страной. О том, что власти не слышат наших граждан, таких же, как и мы сами. И считаю, что ребята, господа, поступают неправильно, когда пытаются заткнуть людей, которые, может быть, даже и малочисленны сейчас, но хотят высказать свое мнение о том, что власти к ним несправедливо относятся. И всячески пытаются этому противодействовать. И честно боятся. Это вот на этой неделе мы видим здесь много людей уже, мало совсем людей в форме. Но на третью неделю акции «Субботу кормим голубей» здесь было только 6-7 человек, которые вышли на протест, а вся площадь была окружена товарищами из полиции. И те люди, которые думают, что нас мало, не сомневайтесь, что нас мало. И мы должны показывать свою принадлежность по отношению к власти. Какого мы мнения о тех людях, которым мы доверяли последние 20 лет. Честно, наша власть и те люди, которые ее представляют, они засиделись на своих местах. Потому что, доверяли мы им 10-15 лет. То, что мы не участвовали на выборах, мы выходили в малом количестве. Это было наше молчаливое доверие к руководству, к Путину, к Медведеву и к единороссам. Но то, что они начали вытворять, думая то, что молчаливые и все проглатываем, это не так. Это была наша молчаливая поддержка власти. Но сейчас каждый уважающийся гражданин должен сказать, что за эти 20 лет мы не увидели, что вы можете нести ответственность за всю страну. Мне бы хотелось, чтобы люди вышли и сказали об этом. И не думали, что их всех изгонят с зарплат, повесить долги. Мы должны солидаризоваться, так как делает сейчас это весь мир. Узурпаторов не должно быть в 21 веке. Это ужасно звучит, но мы, как граждане России, как налогоплательщики, должны посмотреть на то, что наши власти делают во всем мире. Я, как налогоплательщик, ответственен перед другими странами, которые меня окружают. За войну в Грузии, за войну в Осетии, на Украине, в Сирии и во всех других неспокойных регионах, которые поддерживает наша страна и разжигает там войну. Это делается, к сожалению, на наши деньги. И мы, россияне, виновны перед всем миром, что позволяем своей власти так поступать. И за это мы, как граждане, должны взять ответственность. Я надеюсь, что сейчас, когда наши братья, бывшие из стран СНГ, мирно борются и на самом деле защищают тем самым все республики бывшего СНГ, всего народа, мы должны их поддержать. Поддержать людей в Хабаровске, поддержать людей в Находке, поддержать людей в Кузбассе, которые сейчас выходят, которые недовольны тем, что делает их страна. Они продают все ресурсы, не задумываясь о том, что будет завтра. В будущем поколении людей, не говоря уже о том, что мы не сможем через 20 лет требовать от владельцев заводов в других странах, чтобы они отдали это
гражданам России. Это страна, и это есть патриотизм. А российское государство, это Российская Федерация, это государство. И, к сожалению, оно больше похоже на ОПГ. И я люблю страну и... Спасибо. И там вон дезинфекторы уже по 4-му кругу по этому же месту идут. Мы стояли 2 часа и наблюдали такую картину. Тетушники прикрывались детьми, гуляли, создавали вид, что они просто прогуливаются, но стоя и наблюдая за ними, они себя выдавали. Спасибо огромное, что вы нас смотрели. Подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии, что вы думаете по этому поводу. До скорых встреч. Увидимся.